Вкусного всем! Бай ци цзы или белая курица по-кантонски. Это довольно необычный рецепт для китайской кухни в общем, но характерен для кантонской. Свежие продукты, минимум специй, нет резких вкусов. Но чувствуется натуральный вкус основного курицы. Все остальное призвано это подчеркнуть. Курицу берем небольшую, очень желательно цыпленка свободного выгула, тщательно вымытую, особенно полость внутренности. Кстати, китайцы берут для этого блюда целую тушку с головой и шеей, что символизирует единение и завершенность. Прежде всего определим объем воды для варки, погрузив курицу в холодную воду. Если она как раз только на пол сантиметра покрывает всю тушку, воды достаточно. Вынимаем курицу, добавляем грамм 20 свежего имбиря, 3-4 пера зеленого лука, все только свежее. В кантонской кухне ценится все свежее. Иногда, правда, добавляют стебли кинзы или бадьян еще. Доводим до кипения и погружаем в кипящую воду курицу. Ножками вниз, тут мелочей не бывает. Чтобы кипящая вода зашла внутрь полости. И обязательно в кипящую мы варим курицу, а не варим бульон. Подсолим чайную ложку с хорошей горкой, это будет слабосоленное мясо. Как только вода закипит, опять поднимаем курицу. Важно вылить охладившуюся воду из полости и снова опустим. Покупаем ее в водичке, так сказать. Вода в полости охладилась и будет продолжительно нагреваться, только вместе с тушкой. А нам необходимо, чтобы она варилась и изнутри, и поры соком закупорились и внутри тоже. Тогда она будет сочнее. Так делают китайцы. Доведем до кипения, снизим огонь. Кипение слабое-слабое, еле-еле булькающее. Это важно, чтобы нагрев был равномерным. Прикрыв крышкой, варим около 30 минут при еле видном кипении. Расчетно на каждый фунт, а это 450 грамм, 10 минут варки. У меня курочка кило 300. Затем выключим огонь и дадим постоять. А пока подготовим холодную ванну, холодную воду, достаточно, чтобы покрыть всю тушку. Добавим туда лед и опустим горячую курочку. Купание в холодной воде обязательно. Поры снаружи еще более запечатаются, все соки останутся в курочке и цвет будет по-настоящему белым. Пока она охлаждается до комнатной температуры, подготовим соус. Эту курочку подают непременно с соусом, имбирной пастой под названием Дзян Имбирь грамм 20 нарежем пластинками, затем спичками, а затем измельчим. Зеленый лук грамм 50 с белой частью. Также мелко нарежем колечко. А затем все еще мельче нарубим. Чем мельче, тем лучше. Но не измельчителем, кусочки должны быть отдельно, а не превратиться в пасту. Соотношение лука и имбиря 2 к 1 примерно, это правило. Затем к массе добавим растительное масло, ложки 4 и соль около половины чайной ложки. Необходимо вымешать соус а если вам кажется, что он суховат, добавьте еще масло. В идеале масло кунжутное или арахисовое. Неаутентично, но бывает добавляет немного чеснока, устричный соус, хайсин или вовсе заливают горячим маслом. Соус готов, курица остыла, нарежем, обсушив предварительно. Нарезают тоже по фэншую, сначала пополам, начав с грудки, где необходимо, добавьте усилие второй рукой, там где препятствуют косточки. Затем отделим хребет от одной из половинок. Затем ножки. Их нарежем голень целиком, а бедро на кусочки шириной около полутора сантиметров. Так удобно брать палочками. Крылышко по суставу. Кончик крылышка тоже едят в Китае. Это популярная часть. Грудку, тушку тоже полосками для палочек. Выделение крови из косточек допустимо. Главное в мясе не должно быть розового. И также выложим ее на тарелке, как будто целиком, но из кусочков. Новогодняя подача. Белую курицу часто подают на Новый год в провинции Гуандун. Сверху польем смажем соусом. Он не имеет резкого вкуса. Зеленый лук и имбирь не резкие. И не будет оттенять вкус курицы. Это характерная особенность этого блюда. Кстати, кантонцы в Шанхае добавляют соус еще соевый. Столовую ложку. Это не характерная добавка, делает соус соленым но в последнее время все более популярно. И так подают. И как основное блюдо с рисом, и как закуску. Как правило холодным или еле-еле теплым. Такой сочности сложно добиться обычным методом варки. Все в этом рецепте выверено и четко традиционно. Все по феншую. Популярное блюдо гуанчжоу, которое очень просто приготовить дома и получить чистый и яркий вкус. Натуральный вкус курицы. Приятного аппетита или мань манши то есть кушайте медленно, наслаждаясь. А вам спасибо за просмотр, ждем вас на канале Корчма, подписывайтесь и будьте здоровы!